Привет, меня зовут Руслан, это канал о животных для людей, и сегодня мы поговорим про кашель и одышку у кошек. При застойной сердечной недостаточности кошки кашляют прям очень редко. И одышка при застойной сердечной недостаточности имеет тенденцию к нарастанию, то есть она была сначала ам, низкая частота дыхательных движений, потом она увеличивается, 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 и вот после этого уже вот где-то вот здесь вот люди приезжают такие, а что у меня с кошкой? По поводу одышки. Кошки испытывают одышку не всегда из-за сердца, потому что это может быть стресс, беспокойство, это может быть кратковременные эпизоды, связанные с затрудненным вдохом, затрудненным выдохом, и дифференцировать одышку невозможно в условиях дома. То есть одышка, она может быть по причине застойной сердечной недостаточности, по причине жидкости в грудной полости, по причине астмы. Кашель это у нас тоже может быть из-за астмы, бронхиты, иногда глистные инвазии. Поэтому срочно идите к ветеринару и выясняйте, в чем причина кашля у вашей кошки или одышки. Не забудьте, пожалуйста, подписаться, будет интересно.